Всем привет! Наконец-то я снова на рыбалке. Вот приехали с Женей, с братом на Милевичи, на реку Случ. Мы здесь уже были, у меня первое видео, наверное, по этой речке было. Так что будем сейчас ловить рыбу. Вот так вот здесь поработали бобры. Вот срубили одно дерево вообще. Это вообще упало. То не доели. Взяли мы сегодня с собой практически все снасти у нас есть. Спиннинг, фидер брали. Ну все, что было, все брали. Удочки. Будем делать закидушки на налима на ночь. Лодку взяли, будем, наверное, завтра плавать, щучку пробовать. Сегодня уже не будем. Половить сегодня уже не будем. Темнеет быстро просто. Будем разбирать лагерь. Вот такой навесик мы соорудили. Будем здесь вечерком отдыхать. Вот сейчас дровишки собираем. Будем делать закидухи на ночь. Поставили мы 4 закидушки. Нам много не надо. Мы отдыхать приезжаем. Весь берег заставлять не будем, как некоторые рыболовы. 4 штучки поставили на червяка. Поймаем, ну, я надеюсь, поймаем ерша. И будем уже на ерша пробовать ловить налима. Но обычно с ершами проблем не бывало у нас. А сейчас посмотрим. Купил я как-то вот такой сигнализаторчик. На прищепке дергает. Так, посмотрим. Будет работать, не будет. Недорогой, для теста пускай будет. Все, будем ждать. Сейчас дровишек, может, нарубаем. Сидим, ждем поклевок, пока ничего не клюет. По крайней мере, не слышно было. Скоро пойдем проверять. Может, какой ёршик маленький сидит. Да не может дернуть нормально, чтобы колокольчик зазвонил. Мужик на лодке проплывал. На щуку ставки ставил. Говорит, ничего не попалось. Так что у нас есть все шансы закрыть сезон без рыбы. Но не будем отчаиваться. Будем проверять закидухи. Вот какой ёршик, где уже сидит. Да, не может грузик с места сдвинуть. Дальше там. Вот он. Первый налимчик. Прям на червя попался. Осенний. Такой еще даже нормальненький. Красавчик. Для этой речки это еще нормальный. Вот на последнем достали ёршика одного. Сейчас мы его кусочками разделим на мясо. Вот такой вот червь. Небольшой, конечно, но для этой речки это нормальный. Больше я не помню, чтобы здесь попадали. В ожидании рыбы решили перекусить немного скромно. Сальцо, лучок, хлебушек. Немного водочки. Спать в машине будем. Вот так будем ждать рыбу. Было у меня как-то видео про тестирование китайского топора Барс. Ну, в общем,
Ну, ручка неплохая для такого маленького топора. Не сломалась, но топор тупится вообще жестко. Да и маленький, легкий. Рубить ничего невозможно нормально. Вот. Самый лучший топор. Советский. На рынке купил, мужик продавал по дешевке. Ручка, правда, сломалась после нескольких ударов. Но ручку поменяли. Нормально. Вот только что нарубили дровишек. Нормальных. Вот покажи полиняку. О. Сухие нормально полиняки рубит, только в путь. Подточить еще надо будет немного. Ну, в принципе, островато, нормально. Вот, советская. Самая надежная. Была у нас только что поклевочка какая-то. Зазвенела где-то, но подбежали. Ну, я предполагаю, какая была. Первая там, где налимчика попался. Но вроде ничего не дергается, не стали пока доставать. Вот, это уже веселее. Это хорошо. Попался нам, короче, снова на той же, блин. На этой же донке, ну, на закидухе, маленький налимчик. Он плавает пока. Этот большой-то уже, походу, сдох. Потому что заглатывают они не кисло, но маленький вроде пока жив. Вон он плавает. Но мы сейчас до следующего перезакидывания, если выживет, отпустим. Ну что, идем мы третий раз проверять наши снасти. Надеемся, что что-нибудь нам там попалось. Ну, проверили мы в третий раз наши закидухи. На последней, только там, где и в прошлый раз ерша достали. Вот, налимчика пока нет. Сейчас мы опять везде червяка поставили. Я смотрю, на червяка налим лучше берет, чем на рыбу. Ну, на ерша. Вот так, ждем. Греемся возле костра. Температура у нас, правда, ну, не совсем холодно. Градусов, наверное, 7 есть. Вот. Вот мы обещали налимчика, если живой, отпустить. Где он? Этот умер вообще? Глянь, как пасть открыл. Ну все, он уже сдох. А вон тут носится, как Ну и все, значит хорошо. Вот он. беспонтовый. Маленький, живенький. Маленький. Не умер, и слава богу. Мы думали, что может от крючка умрет. Да вон там. Тут кинем. Снимай туда. Так. Да, я сниму, кидай. Ушел. Ну все. Дождь начался, кстати. Снимать уже не очень удобно. Сейчас немножко стих, так мы вышли налимчика выпустить. Если честно, то немножко забыли про него. Костерок догорает. Машину завели прогреть. Вот, сейчас перепроверим еще раз все наши снасти. Все 4 закидушки. И будем спать ложиться. Может, ночью встанем. Но если сейчас ничего не достанет, то уже смысла вставать особого-то нет. Вот уже, наверное, 4-й или 5-й раз, да? Сделали перезаброс. Ничего опять нет. Вот я не снимал. Перед тем, как мы пошли перезабрасывать, сработал у нас этот электронный сигнализатор. Запищал, но ничего не было. Ну, крючок был пустой вообще. Там у нас даже, наверное, этот ёршик был, да? Сидел. Ну, в смысле мясо. Ерша. Вот. Уже часов, наверное, 9. Уже 10. 11. А может уже 11, да. 11 час. Сейчас еще немного посидим возле костра. Подождем. Проверим еще через каких-нибудь минут 40. Если ничего не будет, пойдем спать. Ну, если будет, тоже пойдем спать, но ночью уже встанем там через пару часов.
перепроверить. А если ничего не будет, то будем до утра спать. А утром поплывем окуня, щучку искать. Холод с собой. Посмотрим что-нибудь. В общем, отмечаем закрытие сезона.